A few minutes later. Жесть. Там еще хуже. Открывай. Доброе утро. У нас вчера случилось 1 декабря, и одновременно с этим случился апокалипсис. Это наш дом, это наши сугробы. Смотрите, даже все стены залеплены снегом. Сегодня плюс 1-2 градуса, поэтому окна немножко уже потаяли. Но вчера в снегу было просто все. Люди бросали машины на дорогах и шли пешком, потому что все на летней резине. И, как я уже говорила, снег здесь бывает крайне редко. Вот, а вчера целый день был снег, прям снежный шторм. И мы живем на холме, на самой высокой части города. И поэтому все те, кто ехал в эту часть города, они просто-напросто не могли подняться на этот холм. И машины катились назад, люди бросали грузовики, закрыли автобан. Посмотрите на размер сугроба. Закрыли автобан. С 8, по-моему, или с 9 вечера сказали, что по автобану смысла ехать нету, потому что не расчищен. Дорога, которая у нас обычно 15 минут занимает до дома, вчера у нас заняла 1:30. Вот, поэтому вот так вот все это выглядит. Мы кое-как добрались на работу, но нам позвонил человек, который будет устанавливать камин. Я сказала, что он может сделать это сегодня или потом очень не скоро. И поэтому нам пришлось вернуться домой для установки камина. Но мне кажется, это прям идеальное время, чтобы установить камин. Вы посмотрите на эту погоду. Я такого, мне кажется, в Дании не видела вообще никогда. Поэтому это просто какое-то идеально апокалиптическое начало зимы у нас в стране. Вот так вот. Сейчас обойду вокруг дома. Тут, смотрите, еще не ступала нога человека. Посмотрите на размер этого сугроба. Окна были залеплены просто снизу доверху, полностью в снегу. Вот здесь, мне кажется, если я встану, то я, вот смотрите, почти, если дойти до конца, будет по колено. Обалдеть. Вот тут у нас терраса, если кто помнит. Но как бы террасу тоже полностью замело. Я по такому безумно скучала. Ну, не прям по такому. Я, в принципе, скучала по снегу в Скандинавии. Потому что в Дании, как правило, снега, не бывает. Максимум неделю, мне кажется, за всю зиму можно прочувствовать снег. А тут вот как бы за один день вот такая вот ситуация. Я поэтому решила все это заснять, потому что, мне кажется, в ближайшие лет 10 такого я уже опять не увижу. Поэтому мы сегодня, наверное, Лем из садика заберем чуть пораньше. Мы купили санки позавчера. И вот поедем, наверное, в сад на санках, и потом вечером будем кататься с горок. Вот, так что это, конечно, очень необычно. И очень-очень круто. Сегодня еще солнце светит. Сейчас буквально облака вышли. Но вообще сегодня светит солнце. И очень-очень красиво. Так, на тему камина. Камин у нас будет стоять там, где висят рутеры. Раньше у нас там стоял вот этот пуфик, и он все это дело закрывал. А сейчас там будет стоять камин. Камин будет довольно-таки небольшой. Очень похож на тот, который у нас был в квартире, но он такой будет как двойной. Смотреть он будет на меня, получается, из угла. Я хотела, чтобы он смотрел вот как пуфик стоит, но там балка в потолке, поэтому они не могут его там таким образом установить, поэтому он будет смотреть чуть сюда. Но мы подумали, что это даже лучше, потому что с дивана его будет лучше видно и будет более уютно. Вот, стол мы уже подвинули, и получается, от камина будет идти черная труба до самого потолка. И вот я вижу, что машина уже приехала, вон они паркуются, и сейчас они нам его установят. Это, мне кажется, идеальное просто время, чтобы устанавливать камин, учитывая то,
что у нас происходит на улице. На улице снег, дома будет камин, так что уже очень не терпится посмотреть на то, как это будет выглядеть через пару часов. Я не знаю, как на самом деле он будет все это делать, потому что на улице холодно и снег, и ему надо будет пилить, получается, потолок. Так что посмотрим, что из этого выйдет. Нам пришлось экстренно ехать домой, потому что они сказали, что либо сегодня, либо через месяц. Поэтому у нас там хоум-офис. Вот, они уже приехали, поэтому начинаем. Вот они уже проложили дорожку к месту, где будет камин. И сейчас, наверное, перенесут непосредственно сам камин уже. Вот, они попросили открыть окно, чтобы им проще было пройти. И очень мило, что они вот так вот сделали, чтобы не заморать пол. Так что уже не терпится на все это посмотреть. Смотрите, вышло солнце. И как красиво на улице. Сейчас бы оказаться, знаете, в каком-нибудь лесу еловом, где все елки были бы завалены снегом. Это было бы просто сказочно. Но мы довольствуемся малым, поэтому такие сугробы уже в радость. Еще красивый свет падает. Смотрите, как в комнату. Как же мало нужно для счастья. Немного снега и солнца, видите, и ребенок рад. Влад вчера приехал, посмотрел на лампу, сказал, что ему даже нравится, поэтому лампу мы решили таки оставлять. Вот, ну и вазу тоже, получается, я оставлю. Ну, вазу, тарелку, не знаю. В ней замечательно смотрятся тюльпаны. Ну и что угодно в нее тоже можно положить, поэтому, мне кажется, очень красиво это все выглядит. Вот. Так что человек доволен. Вот, уже привезли сам камин. Видите, там белка с краю. И там белка вот эта вот с двух сторон. Это очень знаменитая марка каминов, называется Мурсо. И там всегда белочка нарисована. Потом поближе вам покажу. Что самое смешное, нам задержали установку камина на месяц, просто потому что этих каминов нету в Дании, в принципе, больше. И не хватает каких-то запчастей чугунных, и поэтому все вот эти вот камины, они были задержаны. Ну, не то, что задержаны, как бы с опозданием, с задержкой, вот. Вот такая вот белочка, видите, красивая. Сейчас я попробую с другой стороны показать, тут чуть грязно. И вот он такой вот двойной. Наверное, в России, в принципе, у людей представление о камине это то, что такое, знаете, стену встроенный большой, но, как я уже говорила, мы довольствуемся малым. Еще из новостей это то, что я покрасила волосы в рыжий цвет, естественно. И за последние полгода я ни разу не стригла волосы, поэтому они теперь вот такие длинные. Мне кажется, у меня никогда в жизни не было таких длинных волос. Они почти по пояс. Вот пояс, вот волосы почти достают. Вот, так что я теперь тоже рыжая белка. И таким вот образом выгляжу. Я уже много-много лет крашусь сама, потому что последний раз меня покрасили так, что мне сожгли волосы, и ничего не осталось, поэтому теперь я делаю это сама. Ну вот оно и готово. Вот она труба, вот он сам камин. Могли они его только под таким углом поставить, как я уже говорила, потому что там наверху балка, и она несущая, нельзя было распиливать, поэтому у нас была лишь такая опция развернутого камина, но мне кажется, так даже лучше в том плане, что вид идет на гостиную. Вот, осталось отклеить наклейку. Снизу мы хотим заложить все деревом. И вот и такая вот красота у нас будет. Жечь его пока нельзя, должен прийти определенный человек, который занимается тем, что, как это сказать, подтверждает правильность установки каминов, и сможет прийти он только завтра с утра, поэтому вот завтра вечером, надеюсь, уже будет у нас камин гореть. Потом люди, которые устанавливали, они забыли размер вот этой вот крышки сверху, поэтому они сказали, сегодня-завтра они тоже заедут, чтобы установить вот эту вот крышку, и тогда у нас все уже будет готово. Так что зимовать теперь нам будет еще уютнее в этом доме, чем ранее. Вот мы взяли санки и сейчас пойдем Лему забирать из сада. Поэтому повезем сегодня его на санках. И
из садика впервые за всю его жизнь. Вон, видите, сегодня, видимо, всех из садов забирают на санках. Поэтому мы не будем исключением. Видите, тут большой холм, гора. И мы будем прямо посередине дороги ехать. Ну, ладно, не посередине, с краешку. В зависимости от машины. Много кто санками на самом деле идет, видно. Прикольно. Мы как будто в какой-то Лапландии. Смотрите, как много снега. Я не знаю, я сегодня как ребенок счастливый. И камин установили, и снег выпал. И на санках кататься идем. В общем, счастья нет предела просто. У кого такие санки? Ой-ой. Посмотрите, как красиво. Целая новогодняя сказка. А вон моих два снежных барса едут. И тут посмотрите, как красиво. Особенно, когда снег теперь, вообще обалденно. Лем, кого ты съел? Луну съел? Как ты луну съел? Ам? И нет луны? Все пропало? Лем сказал, что луны нету, потому что он ее съел. Фантазия ребенка. Такое себе катание. Вставай, Лем. Что это такое? Черный? Что это? Это не лампа, что это? Камин, правильно. Ты помнишь, что такое камин? Ага, нравится? Ты радуешься. Черный камин, да, большой, да? Ага. И лампа там, да. Тебе нравится? Да? Ага, ты радуешься? Ну вот и все, наш день подошел к концу. Я отправила своих снежных барсов в магазин. У нас в планах приготовить горячий куриный бульон, запечь багет, все вместе покушать, что-нибудь веселое поделать и идти спать. Завтра пятница у нас. Завтра должна быть минусовая температура, поэтому я очень надеюсь, что до выходных весь этот снег продержится, и мы сможем все вдоволь им насладиться. У нас какой-то странный парадокс. Лем почему-то боится снега, когда он с нами. Как только снег начинает хрустеть, он говорит, что мама, папа, ау-ау, больно. Он думает, что это хрустят его ножки. В общем, не знаю, надо как-то... Мы пытались ему объяснить, что как бы, ну, с ножками все хорошо, и это снег. Но пока с нами это не работает. Но что самое странное, как бы в садике все нормально, он бегает, прыгает по снегу. Но когда он с нами, он почему-то жалуется, что ему больно. Вот такой вот парадокс, но надеюсь, мы с ним справимся. Вот, поэтому всем большое спасибо, кто досмотрел это видео до конца, кто прожил этот день с нами. Желаю вам тоже уютного, хорошего дня, немножко снега и уютных, долгих зимних вечеров. Увидимся!